настрой? Привет. Настрой нормальный, готовы играть. В первом раунде встречаемся с дельфинами. Думаем, покажем хороший уровень. Привет, настрой отличный, мы полностью готовы. Кого больше всего боитесь в команде противника? Лозань. Неудивительно. Не знаем, чего от него ожидать. Мы не боимся никого, но, наверное, самый страшный у них Рокс Валентайн. Хорошо, что он сегодня не играет. Хорошо. Скажи, пожалуйста, данный турнир проходит в формате Single Elimination Best of Five. Это отличается от форматов прошлых сплитов. Будет ли вам сложнее играть или это облегчит вам задачу? Я думаю, что немножко непривычно для всех команд, потому что все привыкли в течение 5 сезонов, что всегда есть второй шанс, но я не думаю, что это как-то сложнее или легче, и так как это более стандартно для турниров Riot, я думаю, что это абсолютно нормально. Я думаю, это не сильно повлияет на какой-то результат или подход команды. То есть, что команда, которая занимает первое место, она должна в любом случае выигрывать. И неважно, это Best of 5 или 3, или Single, или Double. Она, если хочет побеждать, она будет побеждать. Кто, если не вы? Всегда все команды, которые проходят на лан-финал, все достойны быть здесь, все достойны занимать первое место, но организировать тяжело. И, конечно, хотелось бы, чтобы моя команда, но будет как будет. Я, конечно, буду рад победе любой команды, которая этого заслужит, и я искренне надеюсь, что моя команда на том уровне, чтобы показать достойный уровень и победить всех. Но я думаю, что в комьюнити все отлично знают, какие команды, сколько сил вложили, через какой путь прошли и кто больше заслуживает. Поэтому каждый видит для себя. И последний вопрос. Что ты пожелаешь команде противников? Команде Торнадо Рокс. В первом раунде, с которым мы играем, я желаю, чтобы у всех игроков все было хорошо, каждый нашел свой регион и свою лигу, и все с удовольствием играли в лигу. Удачи, что еще можно пожелать. Пусть победит сильнейший и покажет красивую игру. Хорошо, спасибо большое.